Эта история началась с того, что 30 лет назад, в 1981 году, 25 мая, в одной галактике, на одной планете, в одной стране, в одном городе, в одном районе, в одном доме, в одной семье, в один момент сломался один холодильник. В 1981 году, 26 мая, этот несчастный холодильник был выброшен на улицу. Совершенно один, без еды и воды, без одежды и денег, без рук и ног. Он скитался по просторам одного города под названием Астрахань. 30 лет он не видел дома, 30 лет он не знал покоя, 30 лет он скрывался от металлоприемников, 30 лет он искал свою судьбу в этом мире. И в один злополучный день он забрел на просторы Третьего Юго-Востока. Там он остановился у одной шараги под названием АТК, на одной свалке рядом с железной дорогой и речкой Кутум. Именно там, в 2011 году, 24 января, в 10 часов утра, на безлюдной свалке ему на пути встретились они, студенты АТК 4-го курса. И настал для него судный день. Его судьба его нашла сама. И живой позавидовал мертвому. И день стал ночью. Ибо студенты пришли за ним. За холодильником, за холодильником, за холодильником, за холодильником. Олег. Массовка. Как видите, ночью было потепление. И холодильник, естественно, сместился ближе на южную сторону. Съемки стали для нас более опасными, так как лед не очень прочный. Приходится спасать. Скажите, вы любите экстрим, да? Да, люблю Вы экстрим. ребята экстремалы, да? Как видите, сейчас будет проводиться Пробный. Пробный выход, да, уже спасательные работы сейчас будут проводиться. А как зовут вашего экстремального удовольствия? Захар. Захар. Пацан, Как видите, трещины очень большие. Давай, ты не пас. Ой, вот. Чё? Вы спасали меня! Так, покажите вашу программу. Какая она была, Олег? Конченая. Почти. Олег, я снимаю Так, что-то они хотят сделать, отойдите!
вам пиздате! Задние ебало! Давай! Все, так! Мы теряем его! Направо! Направо! Голову удар! Идите, идите! Ладно! Бля, дал патрон! Нас тут покинул! Нахуя ты нас оставил? Как мы теперь кушать будем? Ой, блядь! Ах, пошла родимая, бля! На мозг, конечно? Да. Дай дело, все нормально, давай, снимай. Кидай воду! The kisses of the sun were sweet, I didn't think I let it in my eyes. Like an exotic drink, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Oh, not another word, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la. And everybody's saying la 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 la. And now the bells are ringing la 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 la. К синему морю, к зеленой земле, плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер. Плыву я к единственной маме на свете. Плыву я Смотрите, сколько собралось людей по минуте. Это событие. Единственной маме на свете. Плыву я сквозь... Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, могучая воля великая. Холодильник, холодильник. Зиматым, блядь. Россия священная наша держава, Россия любимая. Ваш комментарий к будущему фильму. Блядь, охуительно, не снимай только мое. Ваш комментарий к будущему фильму. Охуенный комментарий, ебать. Ну, нормально, скажу, нормально. Дашь? Нормально, нормально. Охуенный комментарий к охуенному фильму, ебать. Ну все. Как были вам интересные спецэффекты? Скажи вам, Вова, как был тебе адреналин? Вова, как вы думаете, насколько будет интересен фильм зрителям? На 5 плюсов. Они будут ржать.
Опа, бывает, бывает. Бывает, да. Как вы считаете, насколько будет интересен зрителям фильм? А вы? Ну, продукт, мне кажется, на 70. О, подождите, все возможно. Настало и прошло 24 января 2011 года. Ничего серьезного так и не случилось. Мир не был порабощен холодильниками. Судный день для холодильника так и не пришел. Все мы также учились, ходили в шарагу, страдали фигней, на нас также жаловались, писали докладные, ругались. Мы также шалопайничали, также смеялись, ржали, ругались матом. Время от времени мы навещали холодильник, носили ему еду, воду, одежду, деньги иногда, водку носили ему, вместе с ним пили. Вот. Также снимали весь этот вандализм и издевательство над ним. Хоть судный день и не настал для холодильника, все равно дальнейшая его жизнь была невыносима. Ведь он мечтал стать врачом, быть другом президента, полететь на Луну. И кто знает, может так и будет после всего этого. Его мечты сбудутся, и он полетит на Луну и станет другом президента. А может, холодильники объединятся против человечества и поработят его. И будут также издеваться над нами, бедными студентами АТК 4-го курса. И станет другом президента, и станет другом президента. И он полетит на Луну. Вот.